Привет, друзья! И от Осеньки привет. Наконец-то у нас пошли дожди. В Харькове я ходила в лес, искала грибы, снимать нечего, дождей не было особо. В общем, ничего не нашла. Приехала в Гадич, и здесь пошел прям облажной дождь целый день. Ну, в лес мы заехали с подружкой. Пока ничего нет. Даже шампиньонов на лугу нет. Ходила на луг в деревне там. За Гадичем от 30 километров от Гадича ездили. Ну, будем ждать. Наверное, грибы пойдут, потому что дождь прошел хороший. Вроде бы на завтра обещают дождь и на послезавтра. Сейчас вам буду показывать что-то интересное. Осенька траву жует. А мы пойдем в дом показывать интересную вещь. Что у меня муж изобрел. Ну, из изобретения часть одну он купил. Покажу вам. Птичка наша красавица. Кукуруза стоит. Кормим. То, что мы собирали на поле, кормим курочек и перепелочек. Молодых цыплят, подрастающих курочек, брам. И Теечка у нас, слава богу, опушилась. Это собачку мы с приюта взяли. Несчастная была совершенно, но очень добродушная, очень людей любит. Несмотря на ее тяжелую жизнь, она хорошо относится к людям. О Баксе боюсь даже и вспоминать. Душа разрывается. Но Тея нас спасла. Она нас вылечила сразу через сутки практически, или через двое мы ее взяли. Ну, может быть, 3 суток прошло, я уже не помню, как погиб Бакс, отравился. Что-то съел, какую-то отраву съел и умер страшной смертью. Баксу было 6, по-моему, лет. А это Теечка, ей 1,5 года. Стал бандит здесь, Ося. Страшный, ободранный. Весь в каких-то зацепках, ранах. Недавно воробья принес нам мертвого. Жалко птичку, но охотник. Парень. Парню 14 лет. Всю свою сознательную жизнь прожил в квартире. Но улицу знал, выводили раньше. И вот на старости лет улыбнулось счастье на природе. Итак, заходим в дом. 14 июня. А мы топим. С трубы валит дым. Значит, в чем происходит у нас изобретение? У нас есть вот такой вот камин. В прошлых видео, я думаю, вы его видели. Значит, он нефункциональный. Получается, он только для красоты и все. Огонь видим. Наслаждаемся огнем, а тепла нет вообще. Времена идут, наверное, тяжелые, сложные. И приходит желание и такая вынахидка, скажем так, купить вот такую вот буржуйку. И у нас эксперимент. Как же это все дело будет работать? Значит, там сделали внутри поддон. Хотим сейчас попробовать испечь печенье в ней сразу же, когда будет жар там. Значит, чайник кипятится. Ой, что-то пошел дым. Ну, на улице плохое давление воздуха, как Вова говорит. Поэтому иногда дымок отсюда тянет. Лето, потому что. Зимой оно ж тянет в трубу хорошо. Ну, эксперимент. Красивая буржуечка. Купили еще по старой цене. Сейчас цена на нее минимум 26 тысяч в эпицентре. Мы смотрели по интернету. А здесь последнюю забрали, ну, с таким небольшим брачком. Там совершенно, как Вова говорит, завеса не было на крышке. Ну, и сзади вмятина была. Ну, мастерил долго. Там сооружал трубу, закладывал кирпичом все это дело. В общем, думаем, чтобы
ну и в доме было комфортно, не надо было много дров тратить. Значит, в чем дело? У нас есть котел дровяной и котел газовый. Ну, газовый это огромные деньги. Дровяной котел берет огромное количество дров. А эта буржуечка, она немного берет и будет тепло. На улице идет дождь, очень сыро. Ну, надеемся, будет нормально тянуть. А то что-то мы переживаем, что дым пошел везде. Ну, не дуже, но пішов. Поддон сделали, смотрите, какой покрасили в дизайнерском оформлении. Ну, конечно, камин шикарный. Хозяин рак. Оце все, поняла? А воно вгорі, і за того воно проблеми. Як його опустити туди, кочергу треба робити, чи що робити. Поняла? Воно горить, должно знизу, а не зверху. Щоб не диміло. А зачем ты сделал сверху? Забылся? Та не забувся, то що. Эксперимент. Давай. Лайфхак. Та ні, так, і так іноді розпалюється. Ну. Ну, пробуем. Грибов пока нет, снимаем, что попало. Надо ж развивать канал. Уже 140 подписчиков, а ну-ка. Движется потихоньку, ребята. Спасибо вам большое всем. Вот так даже мы делаем, видите. Главное не взорваться всем вместе. Дрова, коли трохи сирі, теж будуть проблеми. Це роздуваємо. В общем, чат везде, деятельность идет. Ну, я уверена, Вова очень грамотный парень. Очень грамотный. Це таке дітський ліс. Детский лепет поштовхал вниз. Вот дровяной котел, который берет 0,2 куба в сутки, да? В сутки. Ну, тут КАМАЗами надо загружать. Ну, прошлую зиму газ мы особо в доме не включали. Ночевали то в кухне, а кухня у нас это тот же частный дом, только чуть поменьше. А вот здесь тоже ночевали. И топить надо было, ну, сложновато. Дрова-то были. Газом не хотелось, потому что выходит огромная сумма. Листики, там всякі, там і чавунчики для того, щоб для картошки. Ну, будемо пробувати. Класс вообще. Все, диму нема і не буде. Ну, красота. То Все, мы все наладили. Налаштували усе. Відкрито, закрито, дивись. А форточку хто відкриє? Тейку надо позвать или осенью. Малина. Красавица малина. Ну вот мы и чай делаем свой. Наш свой ферментированный чай из трав. Здесь ферментированные травы вишни, смородины, мята добавлена. Следующая очередь у нас за тестом. Итак, печем печенье кукурузное. Отправляем это в новую нашу буржуечку на жар. Использовать как печку хочешь. Как печку используем. Кукурузное печенье в процессе. Первый раз приготавливается в буржуйке. И вот, эксперимент удался. Первое печенье в буржуйке в новой. Класс, получилось отлично. Мы остались довольны. Сверху это печенье посыпано какао. Так что можно будет попробовать приготовить жаркое в буржуйке или еще что-то. Так что спасибо всем за просмотр. Всем пока, всем добра.